Ребят, посмотрите, кто мне там что скажет. Ялта, будний день. Посмотрите, сколько народу у нас тут. Просто, вот просто вперед туда посмотрите. И это все, друзья, чтобы вы понимали, это будний день, это не местные люди. Вот такая красота тут. Вот смотрите. Вот они, туристы, гуляют. Приезжайте, ребятушки, приезжайте. Вот они, туристы, гуляют.